Вообще, что же такое кашель? Да, кашель – это эффективный способ очистки дыхательных путей, если не получилось их очистить иначе. Что это значит? Вообще, в принципе, слизь присутствует на слизистой дыхательных путей всегда. Это нормально, и у взрослых вырабатывается до 250 мл слизи в носу, верхних дыхательных путях за сутки. То есть, представляете, это целый стакан практически. Слизи в норме должен вырабатываться в дыхательных путях у взрослых. Это обязательно нужно, потому что слизь покрывает слизистую оболочку и реснички тонким слоем, и только в ней реснички, только в жидкой слизи могут хорошо колебаться и хорошо выполнять свою функцию очищения. Если слизь становится по каким-то причинам густой, если ее становится мало, если ребенок мало пьет и она загустевает, то ресничкам, конечно, колебаться в ней гораздо сложнее и гораздо сложнее выполнять свою очистительную функцию. Ежедневно, постоянно идет это очищение верхних дыхательных путей. То есть слизь там присутствует всегда. Но когда количество слизи становится избыточным, а когда это может быть? Конечно же, когда ребенок заболевает вирусной инфекцией, либо когда простывает. То есть появляется избыточное количество слизи. И тогда она становится жидкой в большом количестве, ее уже называют мокрота. То есть мокрота – это количество слизи, превышающее норму. Вот в норме, если, допустим, взрослый человек выработал 250 мл слизи за сутки, такое количество слизи может быть вынесено ресничками наружу без дополнительных усилий. Но если вдруг слизи стало 450 мл, то одними силами ресничек здесь не справиться. И здесь нам на помощь приходит кашлевой рефлекс. Таким образом, получается, что кашель – это защитная реакция организма, это способ очистки верхних дыхательных путей и нижних дыхательных путей, если очистка невозможна иначе.